Добрый вечер. Меня зовут Бронислав, фамилия моя Храпкин. И сейчас я в прямом эфире по программе Orange Group. И хочу сегодня рассказать немножко о себе. Я родился в конце 30-х годов. А это говорит уже о многом, потому что я один из тех, кто пережил Вторую мировую войну, будучи совершенно мальчиком. Мы познали всю тягость вот этих послевоенных лет. И всю жизнь я мечтал потом стать человеком творческим. Хотел быть артистом, занимался этим усиленно. Хотел поступить в ГИТИС. И пройдя 2 тура после ГИТИСа, я увидел рыдающих девчонок на крылечке этого прославленного института. Я понял, что, оказывается, есть люди, которые приезжают и, не проходя, теряют свою мечту и цели. И на 3-й тур я не пошел, а мечта осталась. Рядом был строительный факультет одного из политехникума, я пошел туда. Вот так началась моя рабочая жизнь. После окончания этого техникума я получил специальность энергетика, теплотехника и поехал по распределению в Казахстан. И там началась вот эта жизнь. Тяжелая, трудная. Нам сказали, москвичи, и определили нас в бригаду строителей и монтажников. Ну и началось познание жизни. Мы были слесарями 4-го разряда, но хотелось больше. Потом стали 5-го, потом мне захотелось 6-й. И я хотел также все время учиться для того, чтобы освоить это. Потом был мастером, прорабом, старшим прорабом, начальником участка, заместителем начальника управления, главным инженером управления. И все время я учился. Учился, потому что я не хотел быть на задворках этой жизни. И познание мое проходило в очень интересных условиях рабочей закалки. Исколесив очень многое по нашей стране, я видел, как живет народ. Я знал, что мне придется просто очень тяжело в этой жизни, но я хотел разделить именно судьбу своего народа. Жизнь преподала нам очень много. Я работал на стройках коммунизма, отвечал за них. И с последней своей командировки в Африку я приехал инвалидом 1-й группы без права работы. Вот тогда я познал, что все, что я за 30 лет работал в строительстве, идет прахом. Та мизерная пенсия, которую мне назначила, абсолютно не отвечала ни моим чаяниям, ни моим надеждам. Потому что надо было содержать семью, надо было решать какие-то вопросы. А вопросы до этого решались. И у меня была квартира, в которой я занимал очень маленький клочок площади. У меня стояла машина, но я ездить на ней не мог. У меня было свой 6 соток своих садового участка, но я не мог туда обработать. Вот тогда начинаешь задумываться, Лёша, что же тебе предстоит в этой жизни дальше? Что ты сделал для того, чтобы уйти на заслуженный отдых, как говорили нам? Вы знаете, все перепробовали. Только чем я не лечился. Для того, что и мне люди говорили, ну, ты счастливый человек, ты поехал, заработал себе и имеешь право вот лечиться, ты заработал себе на лекарства. Некоторые
говорили еще круче. Тебе хорошо, у тебя есть проездной. А вот куда ездить, они меня не спрашивали. Вот когда в такие бывают минуты отчаяния, приходит откровение. И ты начинаешь себе задавать вопросы. Кто ты? Зачем ты пришел в этот мир? И что тебя ждет в дальнейшем? Что ты оставишь своим детям? И если получится, то внукам. Вы знаете, и тогда выручают те друзья, которые приходят к тебе, как-то невзначай сказали, тебе терять нечего. Вот есть компания, в которой я сотрудничаю, и, это здоровье, и она поможет тебе со здоровьем. И, естественно, когда ты 40 дней лежишь каждый раз в больнице, периодично, когда последние деньги, которые у тебя были, они иссякают, ты начинаешь задумываться, а почему бы нет. И приходит человек, который говорит мне, а ты хочешь попробовать? Ну, как нам всегда говорят, хочешь ли попробовать? И я попробовал. Это была компания Гербалайф. И мне говорил человек, Слава, который пришел ко мне, он сказал, ты человек обстоятельный, у тебя есть время, и у тебя еще есть деньги. Поэтому очень просто. 3 раза отсюда и вода, 2 раза отсюда и вода, и 1 раз отсюда и вода. Я действительно так и делал. Я был пунктуальный и был дисциплинированный, как и сейчас. Поэтому я стал делать, я через 2 месяца встал на ноги. Как вы думаете, я поверил в этот продукт? Конечно, поверил в продукт. Тогда пришел Слава, и я его спросил, а ты-то сам это пользуешься? Он говорит, нет, мне нужны деньги. Первый раз я услышал слово о деньгах. И он говорит, и тебе не помешало, раз ты пользуешься этим делом, этими таблетами, значит, тебе 50% не помешают. Вот так мы перешли на чисто финансовый вопрос. Слава никогда не пользовался. Он все время искал возможности заработка. И все проходило как бы невзначай. И я стал в этой компании и консультантом, или дистрибьютором, потом стал супервайзером, потом членом мировой команды. И постепенно я начинал понимать, что, оказывается, есть совершенно другие параллельные виды и заработка, и деятельности. Я понял, что там нужно знать. Вы знаете, все шло успешно. И люди, которые приезжали с Африки с точно такой же болезнью, как у меня, спрашивали, как это? Я говорю, вот есть, хотите? И они хотели. И так был мой рост. И я понял только одно. Для того, чтобы быть востребованным, нужно быть все время признанным. А чтобы быть признанным, надо очень много знать. И я начал учиться. Я объездил с этой компанией очень много стран. И первое, куда я поехал, в какую страну, а это была Америка. То есть туда, куда сейчас компания Reflame именно в это место будет в этом году направлять своих консультантов. И своих директоров, исполнительная конференция будет там. Именно там. Тогда я впервые увидел этих людей мирового масштаба. И я понял только одно, что когда ты задал себе целью только материальные блага, то это не мое, потому что здесь надо быть специалистом и профессионалом своего дела. А я не заканчивал, никакого медицинского образования у меня не было. И мне было больно, если бы меня приняли за какого-то шарлатана. Но и я стал интересоваться. Я понял, что тот Гербалайф, который находится в Америке, это совершенно другой Гербалайф, который у нас сюда привезли из Израиля наши бывшие соотечественники. И я понял, что мне нужно что-то делать. И надо искать компанию, которая была бы мне по душе. Потому что я был специалист в строительстве, но ни в коем случае не в добавках, и ни в коем случае не в БАДах, и не в остальном.
Мы стали искать. Но я не стал ждать, и я ушел раньше. Вот этот период для меня оказался самым тяжелым, потому что все, что предлагали на рынке труда, оказалось неприемлемо мне. Я искал свою компанию. Я находил компанию, которая соответствовала, но потом я понимал, что это нужно делать точно такое же производство, которое было раньше у меня на государственной службе. Но состояние здоровья не позволяло это делать, и поэтому надо было искать. И я знал уже, что я ищу, что мне нужно. И мы стали ждать. И когда я приехал из-за границы, я посещал «Березку» для того, чтобы на чеке Д там покупать какие-то вещи, то я видел, что в косметической компании, которая представлялась там в этом магазине, была компания «Орифлейм». Но мы смотрели на это, ну, как на диковинку, потому что особенно я не пользовался косметической промышленностью. Никакой. У меня был единственный, что из этого набора, это был одеколон. Я всегда мог себя, как монтажник, строитель, как хорошо зарабатывающий специалист-строитель, позволить себе многое. Но на стройке я пользовался только одним видом. Одеколона после бритья. Как ни странно, это оказался одеколон Саша. Почему? Потому что это результат вот работы над собой. Я понял, что покупать шифр, который был там, или еще какой-то такой вот дорогой, не имело смысла. Потому что единственный одеколон, который не пили на стройке, это был одеколон Саша. Он приторный. Поэтому у всех всегда все исчезало, а у меня всегда было. Вот такое знакомство у меня с косметикой было. И больше ничего. Я ждал эту компанию, которая придет в Россию и не будет продаваться в «Березках». Долго ли, значит... И в 96-м году я узнал, что эта компания приходит сюда. Мы заранее распланировали, что какая должна быть компания, которая не навязывает никогда свою продукцию, которая никогда не говорит о том, что она самая главная, и что она не самая лучшая, а одна из лучших. Не самый лучший маркетинг-план у компании, а один из лучших. И нам понравилось все. И ее интернациональность, и ее отсутствие территориальных притязаний. И это то, что отсутствуют какие-то национальные, значит, затоки. Все понравилось, но мы стали узнавать о хозяевах этой компании. И нам показалось, что это люди, которые соответствуют нашему пониманию человечности жизни. Это соседи, это европейская страна. Она находится в Европе, не Америке, поэтому доставка довольно близко. И как нам говорили, что она давно мечтала войти на этот рынок, только не знала, кому нужна ее продукция. Поэтому, когда пришла сюда компания и стала работать по методу прямых продаж с элементами сетевого маркетинга, почему с элементами? Ну, потому что без этого не может быть настоящей компании с мировым именем. Мы поняли, что нам сюда. И в 96-м году мы начали свою деятельность именно здесь. Почему быстро? Ну, потому что было все понятно. И нам компания стала платить за нашу творческую, педагогическую деятельность, результатом которой становится мой товарооборот и товарооборот компании в целом. Мы понимали, кто здесь главный, хотя понимали, что мы к созданию этого продукта, созданию каталога никаких
никаких действий нет. Ни материально мы не помогали компании, она все сама. И все риски, которые есть, она брала на себя, оставив нам самое главное. Это пользоваться и приглашать людей пользоваться. И приглашать людей сюда или рекрутировать, или продавать. Но мы, люди с высшим образованием или с каким-то другим, мы всегда говорили, что мы не продавцы, хотя все время продавали. Ученые продавали свои мозги, рабочие продавали свою рабочую силу и знания, и каждый в мере своего опыта, навыков и знаний что-то продавали. Но пока до нас это доходило, у нас рождались команды. Мы поняли, что надо делать это быстро, потому что нам, как всегда, нам нужно было так же, как и всем, быстро, много, и хорошо бы это было еще вчера. Мы так же, как и все, мечтали о своих квартирах, о машинах, о загородных поездках. И мы поняли, что маркетинг-план позволяет это делать. И недаром, что маркетинг-план, который нам дала компания, он пересматривался в России 3 раза. Потому что мы очень хотели. И слово «хотеть» стояло впереди угла. Мы хотели это, мы хотели то, мы хотели все. Но вопрос заключался только в одном. Кто нас научит? Кто наши учителя? И компания говорила: приходите, навыки мы дадим. Но нам было это мало, нам надо было быстро. И мы понимали, что мы создаем свое будущее. Сейчас нам было легче, чем многим сейчас молодым ребятам. Мы не думали, что жизнь нас с этой компанией заставит думать по-другому. Что мы не придем здесь и не будем калифы на час. Вот подзаработать, это самый заработок, это основная работа у нас должна быть. И оказалось, что этот заработок в компании оказался основным, а все остальное это не имеет никакого значения. Нас отблагодарило наше государство за наш труд, и мы поняли, что этот труд не принесет нам ни свободного проживания в дальнейшем, и наши последние дни, которые будут у нас впереди, они будут омрачены. Поэтому надо было здесь работать не на хозяина в основном, не на себя, потому что это эго, от него надо избавляться. Оказывается, надо было работать над собой. Это самая тяжелая работа, это работа над собой. Если кому-то слово «работа» нравится, мне она не нравится, потому что работа от слова «ра». Конечно, сейчас очень просто говорить, потому что сижу я в своей квартире, в намоленном краю, в Звенигороде, 40 километров от Москвы, хотя имею хорошую квартиру еще по прошлой работе, и там, в центре Москвы, в Сити, и строю тут рядом таунхаус, потому что хочу объединить всех своих детей, уже внуков, и ждем правнуков, потому что все, что мы сделали за это время с компанией, позволяет нам не только мечтать, а пользоваться. Именно пользоваться внесенным своим трудом в других людях. И оказалось, это намного проще, чем кажется многим. Вот я сегодня одел такую майку, тут, если вы видите. Эта майка тут одна из первых. И там мы писали на ней: люди мылись, моются и будут мыться. Если этот процесс нельзя остановить, его надо возглавить. Вот я понял, что нужно быть проще. Отбросить свои амбиции, какие мы великие, и стать человеком, который будет делать все простые действия. И работать над собой, я понял, что ничего особенного мы тут вообще-то не совершаем. Мы просто это делаем для себя. И если мы
хорошо относимся к людям. Что нужно сделать здесь в первую очередь? Ну, наверное, полюбить людей. Всех. И даже своих врагов. Вы знаете, проходят годы, и мы понимаем, что мы были правы. Все это делать надо не спеша, потому что мы не знаем, сколько нам отпущено Всевышним лет. И надо это делать задел в расчете потом на своих продолжателей этого дела, своих внуков и правнуков, детей, внуков, правнуков. Потому что пока мы живем, пока нас помнят люди, то есть наше тело на 40-й день не отлетает, оно продолжает жить в умах других людей, и это самое главное, ради чего мы живем. Когда мы говорим сейчас вот о том, что мы сделали здесь, единственное, что вспоминается, это наша учеба. Когда я пошел учиться в Международную академию лидерства, ее еще не было, и мы одни из первых создавали вместе с Софьей и Марком Атласовым. Мы уже многое знали, что нам надо и как нам надо. И закончив эту академию, мы постепенно становились признанными. Потом мы заканчивали другие, мы ходили на все мероприятия, мы ездили по всем странам, мы учились у самых великих дистрибьюторов мира. Вы знаете, я проехал очень много стран для того, чтобы увидеть, когда это было возможно, чтобы можно было учиться и на практике осуществлять вот эти свои знания, конечно, только в сетевой компании. Жизнь позволяет нам сейчас это делать, потому что настала другая эра, и мы с вами счастливчики. Это благодаря, наверное, Всевышнему упала эта рука на длань на нашей России, эксперименты закончились. Пришло настоящее дело. И мы не говорим, что я занимаюсь бизнесом, потому что в бизнес надо всегда вкладывать. И у всех людей, которые занимаются бизнесом, стоит, наверное, вопрос, а что, какие я ресурсы вез, материальные? Значит, у нас, кроме морального своего умственного труда, ничего не вкладывается в наше дело. Поэтому надо совершенно четко понимать. И у нас как бы два этапа здесь этой работы. Первая работа на хозяина, на себя. И как бы девизом это было слово «бди». Быть, делать и иметь. И если рассмотреть, как мы пришли, девизом этой работы на хозяина, на себя было только одно. Имидж – ничто. Имидж – ничто. Жажда – все. И отсюда и происходят вот эти продажи. Ну, причем тот имидж, когда у нас нету куска хлеба дома, или не хватает, или еще что-то. И мы стали изучать пирамиду Маслоу. И там базовые какие-то есть законы. Это сон, еда, секс, безопасность, здоровье. Что еще там есть? Давайте посмотрим все-таки, что нужно для того, чтобы начать становиться на путь сетевого маркетинга. Это одобрение и уважение, что мы пришли именно туда и, оказывается, осмыслить свое значение, куда ты пришел. Чувство причастности. Да, мы причастны к великой компании, которая находится в 60 странах мира и, наконец-то, пришла к нам. И в 60 странах мира она действительно мировое признание. У нас было должно, для того, чтобы это делать, нужна любовь и самореализация. То есть мы должны состояться как личности. Не как люди, которые лидеры, топ-лидеры или топ-лидеры, а как личности. Вот когда ты работаешь над собой, ты становишься личностью, потому что ты начинаешь понимать, ради чего это делается. И когда у тебя первый этап этот закончился, когда ты начал обучаться, ходить на какие-то мероприятия, когда ты нашел и продумал своего наставника, кто он, что он из себя представляет, чтобы потом не
значит, менять на переправе? Лошадь или коня, я не знаю. Обязательно, значит, надо это все перерабатывать через себя. Все время надо думать и анализировать. Туда ты пошел и куда ты пришел. И что надо делать в дальнейшем. Поэтому, когда приходят к тебе люди и спрашивают, ну хорошо, я зарегистрируюсь в вашу компанию. Что дальше? Что дальше? И он должен получить ответ. Оказывается, все зависит от того, насколько подготовлен твой вышестоящий спонсор, или, как мы говорим, аплайн. Потому что приходит человек, ничего не знает, и он даунлайн, и будет даунлайном до тех пор, пока он не приведет тебе людей, и вы вместе с ним не будете из него делать то же самого аплайна. Вот такая вот лестница преемства, каскад. Потому что, оказывается, есть второй этап развития, когда эта работа над собой уже идет, и ты попадаешь уже в пирамиду влияния. Вот это очень важно понять. Здесь тоже слово «быть», делать и искать. Вот это вот самое главное понять. И здесь уже мотивация к чему-то. Там мотивация от чего-то, от нищеты, от безденежья, от неудобств каких-то. А здесь мотивация к чему? Это к счастью, к радости, к поездкам, путешествиям. И здесь уже жажда ничто. Жажда уже, это ты в первой половине, уже ты это осуществил. Жажда ничто, а имидж все. И вот все зависит от того, что ты из себя представляешь. Но для этого опять надо учиться. И здесь уже эта пирамида влияния будет состоять из пирамиды Маслоу в самом низу, когда твои потребности внизу, а дальше идут уже твое моральное состояние. Это самая главная часть в этой жизни, когда у тебя появляются убеждения, ценности, философия, культура, религия и духовность. Вот куда вы должны стремиться. Поэтому, когда вы начинаете над этим работать, вы понимаете, что про деньги особенно говорить не приходится. Это результат вашей работы над собой. Если их мало, есть план успеха. Он необъятный, есть к чему стремиться. И мне совершенно было безразлично, на каком проценте сидит мой человек. Все зависело было от меня. Я понял, что это вообще-то деятельность, когда ты берешь человека, это работа, ну, ты, как бы я сказал, по блату. Ты должен понравиться своему наставнику для того, чтобы он вложил в тебя время и рассказал о навыках, о знаниях. И если ты это делаешь, то обязательно ты получишь много. Надо помогать только тем, кто что-то делает. И делает так, что у него есть результат. Мы очень плодотворно работали эти годы. Знаете, вершиной, конечно, я считаю своей работы совместно в команде, это тогда, когда в один прекрасный момент на сцену поднялись из нашей ветки сразу 7 исполнительных директоров. Это был триумф. Конечно, это результат. Конечно, это было то, но самое главное, что это были люди, которые уже самостоятельно делали то и делали лучше нас. Я никогда не ждал людей, которые бы делали так, как я. Потому что только мозговой штурм многих позволяет делать эту работу над собой лучше и легче. И сейчас в нашей команде, начиная от новичков до президентов, вот она жизнь. И у них своя жизнь. И когда ты поучаствовал в чьей-то жизни, и они говорят тебе спасибо,
и делают даже больше, чем ты, вот это и есть счастье в жизни. Когда ты потерял много своих качеств. Зависть или еще что-то такое, вот, неприязнь или нежелание. Вот это и есть то, ради чего мы живем. Когда приходит новичок, моя задача выяснить, кто он и что, зачем он пришел в сетевой маркетинг, во-первых, в первую очередь, и в частности от компании, что он хочет от компании Oriflame. По-разному складываются ответы, но в основном ответы «хочу денег». Деньги, я понимаю. Я никогда не говорю, что нет денег. Здесь, конечно, есть деньги. Деньги никто не отменял. Но вот вопрос какие? Если приходит человек, и я спрашиваю, что ты хочешь? Он говорит, да здесь нарубить капусту, уехать отсюда к чертовой матери из этой страны. Он меня вообще не интересует. Потому что я буду вкладывать свое свободное время, буду вкладывать в него знания, буду вкладывать свою энергию, страсть, с которой мы пришли сюда передавать, а он уедет, и ни тебе здравствуйте, ни мне спасибо. Поэтому тут нужно все прекрасно знать. Наша задача – отказать тем, кто только говорит. Мы будем обязательно отдавать себя и свое время, и свои знания, а знания не маленькие, потому что мы закончили Международную академию лидерства, мы стали профессионалами России, мы закончили Академию Томаса Райтера, а это очень много, мы много у кого учились. И когда человек говорит, я знаю, спросите, что он знает. Задача наша только одна, я знаю, что я ничего не знаю. И профессионалов у нас в России нету вообще. У нас нету профессионалов-хирургов, потому что если ты хирург, но в 60-70 лет, если у тебя болезнь Паркинсона, то ты уже никакой не профессионал-хирург, ты пенсионер и невостребованный. Так же, как в компании Oriflame невозможно стать профессионалом, хотя звание есть. Почему? А потому что, оказывается, каждые 21 день приходит новая продукция. Казалось бы, я все знаю, но 40 прошло 21 день, и новых 40 новых продуктов я ничего не знаю. И надо начинать опять учиться. Учиться надо здесь. И надо действовать не профессионально, а профессионально действовать. Вот когда ты профессионально действуешь, тогда все получится. Если бы у нас были профессионалы-экономисты, у нас бы не было дефолта, у нас бы не было того, сего. Если бы были грамотные политики, профессионалы. Нет, они просто выполняют свою работу так, как они это могут. Поэтому для нас это самое главное для нас. И мы сотрудничаем с компанией, нам платит компания за педагогическую нашу деятельность, за результат, который мы делаем для себя, когда мы пользуемся, приглашаем людей пользоваться. Все очень просто. Мы играем в игру под названием Oriflame по правилам компании. И вот нарушение таких правил приводит к срыву, потому что люди приходят и уходят, не узнав, в чем же здесь вообще-то соль, в чем здесь фишка-то в этой работе над собой. Вот это очень важно понять. Когда я говорю об этом, я говорю сейчас это спокойно, потому что я отвечаю не только за себя, а за тех людей, которым я имел неосторожность пригласить сюда. А если я пригласил, я должен ему обязательно, терпеливо рассказать об этом. Мне не нравятся, конечно, эти вебинары. Вы меня видите, я вас нету. Но уже такое благо, как интернет, такое благо, как то, что я могу говорить, и говорить потом, и меня могут слышать. Если раньше мы для этого уезжали черти куда, в Магадан, Мирный, Усть-Кут Иркутской области, Липецк, ну, я не знаю, Армения, куда угодно, и мы все бросали и ехали, подвергая себя, вообще-то, на определенные неудобства в этой жизни, то теперь есть скайп. И я прекрасно провожу эти сеансы по скайпу. И не надо ездить. Так же, как и
раньше предполагалось, что ты можешь строить организацию свою, не выходя из подъезда. Потому что, оказывается, это нечто большее, чем мы думаем хорошо. Потому что пришло на смену многоуровневый сетевой маркетинг, который мы практически еще не начинали развивать в России. Мы занимаемся пока вот тем, что мы учимся, и придет время, и мы обязательно будем заниматься. И наша компания нас не обманывает. Она делает все время новую продукцию, качественно, строит здесь заводы. Никто из косметических компаний здесь такого завода не построил, кроме компании «Рифлейм». И уже второй этот завод. И мы были участниками вот этих вот всех вот деяний, которые делает эта компания. Нам близкие чаяния, надежды вот, людей, которые пришли сюда. Они принесли нам рабочие места. Ничего наше государство не вложило в то, чтобы создать команду «Рифлейм» в России. Это пока что в России я беру в 1 миллион человек. 1 миллион человек. Да если бы, оказывается, была другая компания и ушла бы из страны, как европейская компания, у нас бы сейчас на рынке безработных труда оказалось 1 миллион человек, и еще бы 2 миллиона – это их семьи в среднем. Поэтому то, что делает компания для нас, это вот такое вот руку помощи благородной. Но не сказать, что это не так, потому что сюда пришли умные, интересные, интеллигентные люди. Сколько будет продолжаться, когда мы будем приглашать всех? Наверное, столько, сколько вот раньше Моисей водил по пустыне и выводил из рабства 40 лет. 20 прошло. Оказалось, еще 20 надо. Когда будут очереди, и вы сейчас, молодежь, должна быть готова к тому, что придут люди и будут стоять в очереди, и будут искать наставников, у которых можно чему научиться, которые не скажут: а я не знаю. Я не знаю, как тебе ответить, и будет искать ответы долго и не объяснить, зачем, почему. Поэтому вот здесь вот все, на все есть ответы. Надо только найти себе наставника и каждый раз говорить: ты меня пригласил, дай мне знания, пригласил, дай мне знания. Когда человек говорит только я хочу, ничего не делает, это пессимист. А когда он говорит хочу, хочу и могу, то это оптимист. Вот это очень важно понять. Мы работаем только с оптимистами и людьми, которые имеют вот то, о чем я говорил: гражданскую позицию, нравственность. Нам нужны люди порядочные. Ведь в основном сетевики работают для интеллигенции. Почему? Это самый обездоленный народ. Это учителя, врачи, это вся передовая интеллигенция нашей страны. Они очень мало получают, но они высокообразованные. Почему? Ну, потому что книг они не читают, они их перечитывают. И нам с вами надо стать интеллигентами в этом деле, перечитывать книги. Слава Богу, что если раньше не было этих книг, то теперь этих книг столько, что, не знаю, это надо выбирать, что читать. И спрашивать у своего спонсора, какие книжки надо читать, чтобы мне быстрее достичь какой-то цели, к которой я иду. Не засорять свои, не сидеть очень долго у компьютера, назначать встречи, и мы должны быть с вами востребованы. Но будем востребованы только тогда, когда будем, оказывается, признаны. Вы знаете, никогда не думал, что за 30 лет работы в строительстве я буду в свои годы получать пенсию по инвалидности, полученную в командировках и со всем делом, и у меня не будет возможности прожить остаток своих лет, ну, хотя бы в благе и то, что я заслуживаю. Но здесь буквально за несколько лет мы осуществили многие свои мечты и даже поняли, что этих мечт, наверное, много не надо. Мы живем в стране, где вообще-то у некоторых людей не на что жить. И то, что нам обещает продовольственная программа,
Это корзина наша, которая вообще называется уже лукошка, и дальше ничего мы не можем. Вот эта работа над собой позволяет нам содержать семью, обучать детей, иметь крышу над головой и еще мечтать. Вот это очень важно понять. Жизнь так коротка и так стремительна, что сейчас каждый наш день – это на вес золота. И мы хотим прожить вот в этой жизни, которую мы прожили вместе с компанией «Оливье», вы знаете, ну, достойно. Достойно, и самое главное, чтобы наши дети понимали, что мы получаем материальные блага за деятельность, которая богоугодна и нравственна. Когда я плачу налоги государству, я понимаю, что этим самым я даю возможность инвалидам и пенсионерам на какое-то содержание. Куда они уходят, это второй вопрос. Это не нас, это вопрос государства. Разбираться куда. Надо выполнять свой долг. Долг перед своей страной, перед своими детьми, перед своей семьей. И для нас сейчас самое главное – это ячейка общества, твоя семья. Так написано в нашей Конституции. И вы знаете, когда мы говорим о праведности жизни, то именно вот такие сетевые компании и позволяют нам быть духовно богатыми. Потому что только тогда зарождается нравственность у своих детей, внуков и правнуков. Жизнь, она обязательно скажет вам, так ли ты прожил в этой жизни. И это самое главное. Не спешите, но торопитесь. Потому что все равно сетевой маркетинг восторжествует в России особенно. Потому что когда ты доведен до определенной точки, когда есть точка отсчета, тогда надо с чего-то начинать. Как бы не было тебе тяжело, но знай, что через 20 лет только сетевой маркетинг спасет ту экономическую систему, которая была заранее провалена. Социалистическая экономика не состоялась, капиталистическая не пришла, а на смену пришел переходный период, который уже длится очень долго. А ждать мы не можем. Жизнь проходит. И мы хотим прожить эту жизнь так, ну, как говорил Магнус однажды. Давайте поднимем бокалы за то, что хотел российский народ всегда, чтобы у него было все, и ему за это ничего не было. И поэтому мы с благодарностью говорим компании: спасибо, что вы сделали то, что не сделали наши руководители. Не дали нам возможность думать так, как мы хотим, действовать, как мы хотим. И слава Богу, что мы не стали свободны, а стали вольны в исполнении своих желаний. Я надеюсь, что к нам придет много очень молодых, интересных, да и людей среднего возраста, да и пожилых особенно, потому что на старости лет нам надо тоже куда-то свои силы влять. Вы знаете, Тамила Полежаева всегда нам говорила: если не знаешь, что делать, но делай что-нибудь. Если не знаешь, с чего начать, начни с себя. И вот здесь ваша самая главная задача – начать с себя. И не надо тиранить своих родственников, не надо никого тянуть. Ваша задача – отказать только тем, что никто не хочет. Кто не хочет это делать и хочет доживать в нищете и в бесправии. Мы хотим быть людьми, которые по праву называются Homo sapiens, человек разумный. А уговаривать кого-то быть материально обеспеченным и тащить его за уши мы не собираемся. Мы люди, которые узнали, что же такое счастье. Вот это очень важно понять. Вот
мое краткое выступление. Мы можем с вами говорить очень долго о том, что мы за эти 20 лет сделали. И очень рад, что у нас все время больше и больше. Я очень рад, что я отдал часть своей жизни людям, которые поверили в меня. И сейчас, когда Алексей Колтун создал Orange Group, я тоже пришел сюда, хотя не очень мне нравится онлайн, потому что мне не все нужны. Это с какого-то перепугу я буду тратить свое свободное время на тех людей, которые просто заходят в сеть и хотят быстро. Нет, надо постараться поискать. Но 20 лет назад мы же приходили сюда, мы же искали. Где же эти люди, которые ищут? Надо подумать о том, что с тобой будет впереди. Но если, конечно, ты захочешь дожить до пожилого возраста, но если ты хочешь уйти в 50 или в 40 лет, ну тогда работай на хозяина на основной работе. Тогда надо обязательно научиться кланяться, научиться быть покорным. А если этого ты не хочешь, ну только в сетевой маркетинг, никто тебя в скором времени упрашивать даже не будет. Придет время, и будет стоять очередь. Но очередь может быть и не к тебе, потому что ты делаешь только продажи, потому что ты делаешь только рекрутирование. Оказывается, надо слушать и слышать. Слушать людей, слушать учителей, но слышать только себя. Никто нас не может научить. Никакой ни учитель, ни преподаватель, ни в институте, ни в этом самом. До тех пор, пока ты не поймешь, что у нас можно научиться. Но если ты только захочешь, за тебя захотеть я не смогу. Приходи и получишь все только тогда, когда научишься спрашивать. И быть пытливым, и не просто любознательным, но и не просто любопытным, а человеком, который знает, что он хочет. На какую сумму дать тебе знаний. И человек, который хочет 1000, одну только $1000, я не буду рассказывать, как иметь их 10. Но зачем же я буду тратить свое время? Мы его научим, что надо сделать на $1000 или на 1000 рублей. Потому что чем дальше, тем планка становится ниже. И если раньше говорили 1000 рублей это много, потом говорили, что 1000 рублей это мало. А сейчас опять говорят, что $1000 это много. Потому что доллар в 2 раза взлетел, а компания очень прекрасно выглядит на этом фоне. И чем больше кризис, тем больше она нам платит. Приходите, но если только захотите. До новых встреч в эфире. Благодарю вас.